Стихотворение «Посылаю капельку тепла». Посылаю капельку тепла, чтобы жизнь прекраснее была. Грусть растворяю я в улыбке счастья, и не случится пусть ненастье. Безумно любите, и страстно, и нежно, и пусть все случится у вас неизбежно. Унывать не старайтесь. Эх, всю пыль обретает. И если ты счастлив, то жизнь расцветает. Назло всем тревогам и болям назло, пусть счастье случится, чтоб нам повезло. Да будет так. Всех благ!